паузу. Евдокимов Владимир Анатольевич, радник премьер-министра. Э, и тому мы э, начинаем нашу сессию. Я с великим задовольствием хочу надать слово бус Бусловец Ольге. Да, будь ласка. Добрый, добрый день, уважаемые коллеги. Спасибо Ивану Васильевичу и организаторам за приглашение, за возможность сегодня быть с вами и поделиться информацией, мыслями, теми впечатлениями о прошедшем годе. Есть уже какие-то определенные итоги, которые можно подвести. Я, наверное, как представитель министерства, вас изначально проинформирую, что делается в рамках имплементации закона про рынок электроэнергии после принятия закона. Вы знаете, что постановлением Кабинета министров создан координационный центр по внедрению реформ, который возглавляет вице-премьер-министр Владимир Кистион. На сегодня уже было проведено несколько заседаний этого координационного центра. Могу сказать, что пока что были приняты в основном организационные решения. Это определен формат работы координационного центра, регламент, назначен секретариат. Уже у нас есть определенные результаты по созданию сайта координационного центра, на котором все заинтересованные, участвующие в процессе реформирования рынка смогут ознакомиться с теми наработками, с теми документами, с теми вопросами, которые решает этот консультационный орган, созданный при Кабинете министров. Последнее заседание Координационного центра было очень важное решение, с моей точки зрения, принято. Это создание проектного офиса, в который войдут консультанты, с моей точки зрения, важный очень момент, чтобы эти консультанты были, которые реально внедряли подобные рынки в других странах, проходили этот путь, которые могли бы нам позволить своими консультациями не допускать ошибок, которые уже были где-то допущены, и тем самым сберечь наше время для имплементации закона и внедрения новой модели рынка. У нас уже есть даже назначен глава проектного офиса, это Владимир Евдокимов, который на сегодня является советником вице-премьер-министра. И в дальнейшем, я думаю, после определения уже условий финансирования такого проектного офиса будут набираться консультанты и проектный офис заработает. Основная цель этого проектного офиса, конечно, координация общей работы, которая организована как в Министерстве энергетики угольной промышленности, которая отвечает за имплементацию закона и реформу рынка, так и в Национальной комиссии нашего регулятора. Что имеется в виду? Речь идет о необходимости оценки наработанных документов с точки зрения гармонизации между собой покрытие всех тех вопросов, которые должны были, были бы описаны и раскрыты в этих документах. Что очень важно, проектный офис должен будет предлагать и отрабатывать массу организационно-технических вопросов, которые бы позволили тем нормативным документам, которые будут наработаны и утверждены, заработать, а не остаться просто декларацией на бумаге и очень много других вопросов. Что делается в министерстве с целью имплементации закона? Наказом министра была утверждена, была утверждена рабочая группа, одна в министерстве, которую я возглавляю, которая отвечает за подготовку всех нормативно-правовых документов и организацию всей работы по реформе рынка. Были проведены уже заседания такой рабочей группы, Согласно плану подготовки нормативно-правовых актов определены внутренние, внутренние сетевые графики по наработке этих документов. Созданы 8 рабочих подгрупп, которые будут заниматься конкретными направлениями. Могу сказать, что одним из очень важных законопроектов, который уже на сегодняшний момент, конечно, должен был быть... Готов и подан и в кабинет министров, и вследствие потом в парламент для его принятия, это законопроект по погашению долгов, которые возникли на оптовом рынке. Это как раз тот барьер и те, тот негативный, скажем так, не опыт, а наследство от последних лет, которое, в принципе, не позволит нам войти в новую модель рынка без решения этого вопроса. Поскольку законопроект, который был подготовлен Министерством, довольно э, непростой с точки зрения подходов и определения источников погашения таких долгов, конечно же, при его рассмотрении заинтересованными центральными органами исполнительной власти возникли масса вопросов и замечаний, некоторые из них являются концептуальными. Для того, чтобы решить эти вопросы и максимально быстро доработать законопроект, было при координационном центре принято решение создать рабочую группу, она будет носить межведомственный характер, куда будут включены... Представители высокого уровня, это будет на уровне замминистра Министерства финансов, которые имеют основные замечания по источникам финансирования погашения таких долгов. Обязательно войдут представители Минрегиона, поскольку одним из проблемных вопросов является непогашенная разница в тарифах и значительная задолженность предприятий водоснабжения и жилищно-коммунального хозяйства. Обязательно туда войдут представители антимонопольного комитета. Некоторые из вас знают, что одной, одним из проблемных на сегодня вопросов есть вступление в силу закона о государственной поддержке. И закон про погашение долгов на рынке электроэнергии попадает и под действие этого закона. И там есть очень много своих особенностей и сложностей, которые тоже нужно будет урегулировать. Поэтому я надеюсь, благодаря работе рабочей группы высокого уровня и представителей всех министерств нам удастся, безусловно, туда войдут и представители министерства, и я в том числе, нам удастся решить эти вопросы и разрешить один из таких вот важных вопросов, о котором я уже сказала. Еще одним из документов, которым занимается сейчас министерство и срок которого уже настал, наступил для подачи его в кабинет министров, это проект постановления кабинета министров о временной поддержке теплоэлектроцентралей. Этот документ предусматривался для того, чтобы, как мы знаем, Наши теплоэлектроцентрали в большей степени имеют устаревшее оборудование, имеют довольно высокий тариф по разным причинам, в том числе и за субсидирование через цену на электроэнергию цены тепла, так исторически сложилось, и по многим другим причинам, и для того, чтобы не нагнетать, скажем так, социальные какие-то вопросы по обеспечению поставки тепла и более гармонично этот сегмент производителей мог войти в конкурентный рынок, для них была предусмотрена законом про рынок временная поддержка. Она, безусловно, будет предоставляться тем теплоэлектроцентралям, которые пройдут аудит технического состояния оборудования, по которым будет определено, что вложение средств и реконструкция и модернизация действительно дадут экономический эффект и возможность работать дальше на равных конкурентных условиях в рынке. Я думаю, и некоторые из вас знают, что Теплоэлектроцентрали, если немножко сказать об этом вопросе больше, на сегодняшний момент имеют разные стартовые возможности. С моей точки зрения, в новой модели рынка на сегодня уже могли бы участвовать наша Харьковская ТЦ-5, которая довольно молодая на, по сравнению с другими станциями и довольно прогрессивная с точки зрения подготовки к регулированию, участию в рынке. Также можно и киевские ТЭЦ-5 отнести к таким станциям, которые, скорее всего, может и не потребуют этой временной поддержки. Может быть, какие-то даже угольные ТЭЦ, которые были за последние годы переведены на уголь, смогут быть конкурентными. Есть другой сегмент, который действительно после реконструкции и модернизации может быть таковыми. Но я думаю, что после аудита технического состояния оборудования определенных расчетов будут и такие станции, которые, скорее всего, будет целесообразнее закрыть и использовать последствия для площадки, для строительства более высокоманевренной мощности, которая нам впоследствии будет очень нужна в системе, либо высокоэффективной когенерации. Поэтому, я думаю, этот документ, когда заработает, он и покажет дальнейшие, скажем так, шаги, которые нужно будет делать в этом направлении. Кроме этих документов, которые я уже перечислила, министерством нарабатывается ряд других. Одним из довольно таких непростых и важных является правило безопасности поставки. Есть ряд других документов, наверное, не буду на них долго останавливаться. О чем хотелось бы сказать еще, что помимо того, что делает министерство, конечно, очень много документов, глобальный массив, за который отвечает национальный наш регулятор. И на последнем координационном центре было сказано представителям о том, что до конца года 53 документа основополагающих будет утверждено регулятором для того, чтобы можно было двигаться дальше. Все знают сегодняшнее положение о окончательном сроке легитимности работы нынешнего состава комиссии и он очень ограничен, поэтому в середине ноября обещали эти документы утвердить. Почему эти документы очень ожидаемы как участниками рынка, так и потенциальными инвесторами? Потому что только я понимая правила работы рынка нового, инвестор потенциальный сможет зайти и определить свое место, куда бы ему хотелось вложить деньги и что от этого получит инвестор, потому что никто не зайдет и не вложит деньги, не понимая ни срока возврата инвестиций, ни тех выгод, которые инвестор будет иметь. Чем хотелось бы с вами поделиться, поскольку не так часто выхожу на подобные мероприятия в рамках своей занятости определенной, но у меня был очень насыщенный год в этом году по поездкам в другие страны, которые дали мне возможность увидеть очень разнообразный опыт. В этом году я была в Польше по программе ознакомления с пилотными проектами внедрения смарт-грид технологий. Что хочется сказать в этом плане? Я, конечно, понимаю, что для Украины Smart Grid технологии – это довольно дорогая игрушка. И без реконструкции сети, которая необходима в нашей энергосистеме, конечно же, невозможно будет внедрять прогрессивные технологии, в том числе Smart Grid, Smart Metering. В то же время мы все равно так или иначе шаг-по-шагу должны к этому стремиться и двигаться, потому что без этого мы не сможем реализовать реальное право потребителя и возможность, то, о чем говорил Иван Васильевич, выбирать как тарифные планы, так реально управлять своим потреблением естественно влиять на свои платежки, поэтому так или иначе это был интересный опыт и могу сказать, что министерство провело конкурс по отбору консультантов по написанию концепции смарт внедрения смарт грид технологий. Безусловно, это будет концепция поэтапного поэтапной реализации наших таких долгосрочных амбиций по построению смарт грид в этом зале есть локальный консультант, который будет заниматься этим документом. И чем была полезна поездка в Польшу, там я познакомилась с консультантом международным, который был отобран по конкурсу, который реально внедрял подобные пилотные проекты в Польше, они успешно реализовались, показали себя, и этот человек вместе с нашим украинским консультантом будет писать концепцию. Следующая интересная страна, которую мне в этом году удалось посетить, это Южная Корея, чем она меня очень сильно поразила. Это, конечно, масштабами развития энергосистемы, тем, что это одна из наиболее прогрессивных стран в которой развита и построена система Smart Grid технологий, это страна с колоссальными показателями для меня. При населении 49 миллионов жителей пиковая нагрузка работы энергосистемы 86 гигаватт. С, годовыми, с годовым производством, соответственно, колоссальным. При этом 3,7 потери в сетях, в электрических сетях при наших 12, почти 12. Это 10 минут показатель сайди, прерывание поставки электроэнергии потребителю годовые при наших 600 минут. И это страна, которая шла своим путем. Если Польша она реализовывала и реформировала рынок по директивам ЕС и по европейской модели. В Южной Корее это совершенно другой рынок. Компания Кепка, которая осуществляет как передачу распределение, и поставку электроэнергии, а посредственно еще и является владельцем, государственно подчеркну, компании некоторой генерации, то есть монополист в нашем понимании. При этом у них все очень хорошо развивается с хорошими ценами на рынке. Если это рынка можно назвать, но у них рынок, но своеобразный, со своей моделью. Поэтому страна очень, очень интересная, у которой есть чему поучиться. Еще было очень интересно посмотреть опыт внедрения и использования energy storage, накопителей энергии у них используются уже этих накопителей 600 мегаватт в основном они используют их для первичного регулирования для улучшения качества электроэнергии устанавливаются они распределенно в основном возле источников генерации из возобновляемых источников и этот сегмент довольно хорошо развивается и я думаю что, у нас это тоже потенциальный сегмент, который будет необходимо развивать при наших амбициях активного развития доли альтернативных источников в общем балансе выработки. Еще страну, которую недавно я посетила, уж совсем недавно, неделю назад вернулась, это Америка, была в штате Техас. Чем он интересен, это один из самых прогрессивных рынков электроэнергии в Америке. Техас является одной из трех зон регулирования самодостаточной. 100 гигаватт установленной мощности 76 гигават пиковой нагрузки. При этом пиковая нагрузка ветра 16 гигаватт составляет 19%. Как вы понимаете, такой уровень ветра предполагает необходимость наличия высокоманевренных генерирующих мощностей. И, собственно говоря, почему было интересно? приехать в этот штат и увидеть в комплексе работу и в том числе балансирование системы, поскольку у них активно нашли применение и развиваются так называемая смарт-генерация. Непосредственно компания, финская компания Варсила строит эти станции под ключ, и у меня была возможность в реальном режиме видеть, как работает станция, как ей управляют с центра управления ЭРКАТ компания от которая отвечает и за диспетчеризацию, и передачу, и распределение. То есть тоже у них есть определенные особенности в модели рынка, в участниках рынка. Тем не менее, для того, чтобы как раз привлекать, активно привлекать инвестиции развивать сегмент высокоманевренной мощности, они создали рынок, так называемый рынок реального времени. И это в нашем понимании такой симбиоз внутридневного рынка и балансирующего рынка, где ценообразование и продажа электроэнергии осуществляется за 5 минут, то есть продукт 5 минут. И цены могут колебаться от среднегодового 25 долларов за 1 мегаватт электроэнергии от до 9 тысяч ограничения при пиковых нагрузках. Поэтому такая смарт-генерация, она фактически может полдня стоять, включаться в определенные периоды времени, зарабатывать на этом хорошие деньги и вполне быстро окупаться. Почему об этом обо всем говорю? Ну, у нас перед нами, как перед Украиной, очень много вызовов в рамках взятых на себя обязательств. Я говорю и о... помимо того, что мы берем обязательство активного развития альтернативных источников, это у нас зафиксировано в утвержденной энергостратегии, если мы не берем гидроэлектростанции порядка 12%, мы должны будем к 1935 году иметь в балансе электроэнергии производство с альтернативных источников. А в рамках наших обязательств по сокращению выброса в атмосферу мы понимаем и в плане это уже просматривается, каким, какими темпами будут выходить из эксплуатации тепловые генерации, блоки тепловой генерации, которые на сегодняшний момент являются значительным сегментом, привлекаемым к регулированию. Мы должны понимать уже сейчас, что как раз нам нужно развивать то, о чем я говорила, и новый сегмент смарт-генерации, и э, развивать э, сегмент накопителей энергии. Когда это будет возможно? Возвращаясь опять-таки к тому, что я уже говорила, когда будут понятны правила игры, невозможно инвестора ни заманить, ни затащить а можно просто показать, где инвестор потенциальный может заработать деньги и куда ему будет интересно прийти. Поэтому после того, как будут эти правила рынка понятны, в том числе правила рынка дополнительных услуг, где как раз и сможет подобная генерация зарабатывать деньги, тогда, я думаю, у нас будет приток инвестиций и будет толчок для развития такой генерации. Безусловно, уже в заключение очень многим с вами хочет, хотелось поделиться, у меня даже тут шпаргалка, план, чего бы я, чем бы я хотела поделиться и о чем сказать. В заключение я хотела бы сказать, что для реализации реформы рынка мы, конечно, на себя взяли смелость и обязательство сделать это в очень сжатые сроки. По закону у нас после принятия закона это фактически два года. Сейчас мы имеем уже гораздо меньше. Для сравнения в том же Техасе, очень прогрессивном, которые довольно быстро по сравнению с другими штатами реформировали свой рынок, на это ушло четыре года. И когда они меня спросили, а сколько в Украине, и мной было названо два года, они были очень удивлены нашим оптимизмом. В Польше, у мной уже упоминаемой, мы знаем, многие знают и опыт Польши, там реализовывалась реформа рынка 10 лет, и у каждой страны был свой путь. Безусловно, мы так задержались в процессе реформирования, что нам нужно идти семимильными шагами, и мы не имеем права ни на ошибки, ни на выбор неэффективных решений. Поэтому мы выбрали, конечно, себе непростой путь, но я думаю, дорогу одолеет идущий. Это мой девиз. И так или иначе нужно максимально стремиться сделать все возможное для того, чтобы в эти сроки уложиться и реализовать реформу рынка. Безусловно, помимо того, что я говорила, и нормативной базы, в том числе, которая необходима для того, чтобы рынок заработал, нам... В ближайшее время нужно реализовать очень важный, важную часть работы. Это выполнить все технические мероприятия по, для возможности синхронизации нашей объединенной энергосистемы с энергосистемами Европы. Почему я об этом вспомнила? Потому что, на мой взгляд, реальную конкуренцию нашей генерации может создать только импорт электроэнергии после синх общей синхронизации энергосистемы Украины с Европой, что в свою очередь, конечно же, будет иметь позитивный эффект для потребителя, с которого, собственно говоря, и начинал Иван Васильевич свою речь, что реформируемые не только... Я не могу сказать, что не для объектов электроэнергетики, не субъектов рынка и так далее. Конечно же, и для них мы реформируем рынок, и это давно назрело, и это необходимо. Но в первую очередь мы должны во главу всего поставить потребителя. И реальная конкуренция действительно может дать те возможности для потребителя иметь оптимальный тариф с наилучшим качеством предоставления услуги на наиболее выгодных условиях. Большое спасибо за внимание. Мне будет приятно, если у вас возникнут вопросы, и я смогу на них ответить. Вам. Спасибо, спасибо большое. Спасибо. Спасибо Ольга. Я не